أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Недавно я рассказал о событиях из жизни святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, в связи с битвой при Бадре. И сегодня я продолжу рассказ о некоторых событиях, связанных с битвой при Бадре. Они все упомянуты в истории, которую нам необходимо знать. Как я уже сказал в предыдущих проповедях, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, провел на поле битвы при Бадре 3 дня, и после этого он повелел сподвижникам готовиться к возвращению в Медину. И он отправил из Бадра в Медину Хазрата Абдуллу ибн Раваха и Хазрата Зайда ибн Харису с вестью о победе в битве при Бадре. И после этого он отправился в обратный путь в Медину. Вместе с победителями в путь отправили 70 пленных курайшитов. Согласно историческим источникам, упоминается, что 2 военнопленных в соответствии с общепринятыми правилами того времени были казнены за их тяжкие военные преступления. Одним из них был Назр бин Харис, вторым был Укба ибн Аби Муит, но не все историки согласны с этим. Аллама ибн Исхак пишет: во время возвращения из Бадра в Медину Назр бин Харис был казнен в местности Сафра, его убил Хазрат Али. В книге Сиратуль-Хальбия повествуется: когда Назр бин Харис находился в заключении и в плену, он сказал своему товарищу: «Клянусь Богом, Мухаммад собирается убить меня, поскольку я увидел в его глазах и почувствовал свою смерть». И он ответил ему: «Клянусь Богом, тебе это кажется из-за страха перед ним». Затем Назр, обращаясь к Хазрату Мусабу ибн Умейру, сказал: «Ты ближе ко мне по родству, чем он. Поговори со своим господином, чтобы он оставил меня одним из живых пленных, поскольку, клянусь, он собирается убить меня». Хазрат Муса ответил ему: «Ты в отношении книги Аллаха говорил то-то и то-то, и в отношении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил то-то и то-то, и ты подвергал его сподвижников мучениям и страданиям. И если ты будешь убит, то будешь убит из-за своих преступлений». В одном повествовании сообщается, что сестра Назра бин Хариса, Катила бин Харис,
сочинила стихотворение на смерть своего брата. Некоторые считают, что это стихотворение сочинила его дочь, и позднее она приняла ислам. Когда о ее стихотворении узнал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то его борода стала мокрой от слез, и он сказал: «Проявляя милость к нему, я бы простил его, если бы до меня дошло стихотворение на смерть Назра бин Хариса». Однако некоторые биографы и историки отрицают и считают недостоверным это повествование относительно стихотворения и плача посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Бог лучше знает, что является правдой. А что касается доброты и мягкосердечия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то невозможно, чтобы он не проявил такой милости, поскольку его натуре были присущи доброта и мягкосердечие, и его сердцу было присуще милосердие. Относительно Назра бин Хариса также повествуется, что он не был убит, и, как я уже сказал, он остался живым и принял участие в битве при Хунайне вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, после битвы подарил ему 100 верблюдов, проявляя к нему симпатию. Затем в истории упоминается о том, что вторым пленным, который был убит во время возвращения с битвы при Бадре, был Укба ибн Аби Муит, и он был убит на пути в Медину в местности Арказ-Забия, и его убил Хазрат Асим ибн Сабит Ансари, а согласно другой версии, Хазрат Али. Один историк пишет, что Назр бин Харис и Укба ибн Аби Муит были провокаторами в войне против ислама, и они были главарями тех, кто обрушил на мусульман горы страданий и боли, и по этой причине они были наказаны. Одним словом, относительно убийства их обоих нельзя точно сказать, что они были убиты или нет, поскольку в некоторых повествованиях подробно написано о том, что Укба бин Аби Муит был убит в битве при Бадре, а относительно Назра бин Хариса есть повествования, согласно одним из которых он был убит, а согласно другим нет. И перед битвой при Хунайне он принял ислам, однако эти повествования считаются недостоверными. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатама Набиин. Жизнеописание печати пророков», упомянув об убийстве этих двух пленных, написал: «Некоторые историки упомянули имя Укба бин Аби Муит в числе пленных вождей курайшитов, и они написали, что позже он был убит по приказу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, будучи пленным. Однако это неверно, поскольку в хадисах и истории очень ясно повествуется, что Утба бин Аби Муит был убит на поле битвы при Бадре и был среди тех вождей курайшитов, чьи тела были похоронены в одной яме. А что касается Назра ибн Хариса, то его убийство доказывается многими повествованиями, и причиной его казни было то, что он был в числе тех людей, которые были непосредственно виновны в гибели мусульман, которые были убиты курайшитами Мекки. Наиболее вероятно, что Назр бин Харис был среди тех, кто в начальный период ислама жестко замучил Хариса ибн Аби Халю, приемного сына посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его убили перед его глазами. Одним словом, за исключением Назра, ни один другой пленный не был наказан смертью, хотя в те времена это было обычной практикой в отношении военнопленных. И позднее по этому поводу Аллахом было ниспослано определенное повеление.
Также следует запомнить, что относительно убийства Назра бин Хариса есть много повествований, в одних из которых повествуется о том, что он не был убит, и после битвы при Бадре он оставался живым, и во время битвы при Хунайне стал мусульманином и присоединился к слугам посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Но эти повествования считаются более слабыми по сравнению с первыми повествованиями, и Аллах знает лучше. В любом случае, если был казнен кто-то из пленных, то это был только Назр бин Харис, и его казнь была возмездием за его преступление. В связи с этим рассказывается, что написанное после его казни стихотворение его сестры, в котором она попросила об оказании милости, услышал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он сказал: «Если бы я услышал эти стихи до его смерти, то я бы простил его». Одним словом, кроме Насра, не был убит ни один пленный. Такой вывод сделал Хазрат Мирза Башир Ахмад из книг по истории. Повествуется, что в битве при Бадре было убито 70 неверных курайшитов, среди которых были их самые главные вожди, и 70 курайшитов было взято в плен. Относительно количества пленных есть повествования, согласно которым их было 49 или 74, однако наиболее достоверно и известно, что их было 70. В книге Сахих Бухари повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижники в битве при Бадре убили 70 неверных курайшитов, и 70 из них взяли в плен. А тех пленных, которые приняли ислам. По повелению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сподвижники очень хорошо относились к пленным в битве при Бадре, и счастливые из них стали мусульманами, оказавшись под влиянием учения ислама и высокой нравственности сподвижников, и имена некоторых из них следующие: Аббас бин Абу Муталаб, Акель ибн Абу Талиб, Науфиль ибн Харис, Абуль Ас ибн Раби, Абу Азиз, именем которого было Зурара ибн Умайр Абдари, Саиб ибн Абу Хубайш, Халид бин Хишам Махзуми, Абдулла ибн Абу Саиб, Муталиб бин Хантаб, Абу Вдаа Сахми, Абдулла ибн Убай бин Халф Джумхи, Вахаб бин Умейр Джумхи, Сухейль ибн Амр Амри, Абдуллах ибн Зама, брат матери верующих Хазрат Сауды бин Сама, Кайс бин Саиб и Нистас, освобожденный раб Умайя бин Халфа. Саиб ибн Убейд стал мусульманином, заплатив выкуп. Победа Византийской империи имеет связь с победой в битве при Бадре. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал предсказание относительно победы Византийской империи. И, как я уже говорил, эта победа имеет связь с битвой при Бадре, поэтому уместно рассказать об этом подробно. На 5-м году пророческой миссии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была ниспослана сура Ар-Рум, в которой было предсказание о победе Византийской империи. Я расскажу о подробностях этого. Повествуется, что когда были ниспосланы первые аяты суры Ар-Рум, Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, ходя во все концы Мекки, декламировал эти аяты. Алиф лям мим, я Аллах наилучший, знающий. Византийцы побеждены.
Византийцы побеждены в самой ближней земле, но они после победы над ними обязательно победят в течение нескольких от 3 до 9 лет. Многобожники Мекки радовались тому, что многобожники персы одержали победу над византийцами, поскольку они тоже были идолопоклонниками. А мусульман радовали победы византийцев над персами, поскольку они были людьми книги. Многобожники говорили Хазрату Абу Бакру о своей радости в связи с победой персов, и Хазрат Абу Бакр рассказывал об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что византийцы обязательно одержат победу. Повествуется, что когда Абу Бакр рассказал многобожникам Мекки об этом пророчестве посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, многобожники сказали: «Назначьте срок для исполнения этого пророчества, и если мы одержим победу, то вы дадите нам то-то и то-то, а если вы одержите победу, то мы дадим вам то-то и то-то». И они назначили для этого срок 5 лет, а согласно другой версии 6 лет. В толковании Сунан ат-Тирмизи Тухфат-уль-Ахвази написано, что верующие радовались в день победы византийцев над персами, и они узнали об этом в день битвы при Бадре. В тот день, когда Джибрииль благовествовал о помощи против многобожников Мекки, пришла весть о победе византийцев. В этом и заключается связь победы мусульман в битве при Бадре с победой византийцев над персами. Давая толкование хадиса Бухари, Аллама Бадруддин Айни написал: когда персы и византийцы воевали против друг друга, мусульмане желали победы византийцев над персами, поскольку византийцы были людьми книги, а курайшиты желали победы персов, поскольку они были идолопоклонниками, как и курайшиты. И об этом поспорили Хазрат Абу Бакр и Абу Джахль. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, произнес арабское слово «бизун», что означает от 7 до 9 лет. Поэтому он сказал Хазрату Абу Бакру увеличить срок разрешения его спора, и он так и сделал. Одним словом, византийцы обрели победу, как сказал об этом Всевышний Аллах: «Алиф ля мим, я Аллах, наилучший знающий». Византийцы побеждены в самой ближней земле, но они, после победы над ними, обязательно победят в течение нескольких от 3 до 9 лет. Аллаху принадлежит повеление и прежде, и после, и в тот день возрадуются верующие с помощью Аллаха. Он помогает кому угодно Ему. «Я Аллах, наилучший знающий». Византийцы побеждены в самой ближней земле, но они после победы над ними обязательно победят в течение нескольких от 3 до 9 лет. Аллаху принадлежит повеление и прежде, и после, и в тот день возрадуются верующие с помощью Аллаха. Он помогает кому угодно Ему. Шаби сказал, что в те времена было принято заключать споры. Среди предсказаний посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было явное и ясное предсказание о победе византийцев. Таким образом, с одной стороны была Византийская империя, а с другой – Персидская империя. В то время Хосров был наследным принцем Персии, а Ираклий был правителем Рима. И между двумя государствами в течение многих лет велись войны. На 5-м году пророческой миссии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в 614 году по Григорианскому календарю между этими двумя империями началась кровопролитная война.
Хотя ни одна из этих двух стран не приняли ислама, однако византийцы были последователями Иисуса, мир ему, и людьми книги, и поэтому мусульмане ожидали победы византийцев. А персы были многобожниками, и поэтому многобожники-курайшиты ожидали их победы. Граница этих государств проходила по рекам Тигр и Ефрат. Византийская империя простиралась на восток до Малой Азии, Сирии, Египта и Палестины. Персы напали на византийскую армию с двух сторон. С одной стороны, они двинулись от берегов Тигра и Ефрата в сторону Сирии, а с другой стороны, они вошли на территорию нынешней Анатолии со стороны Азербайджана и Армении, и они заставили византийцев отступить и оттеснили их к морю. Двигаясь со стороны Сирии, они отобрали у них один за другим города этой святой земли. И в 614 году по Григорианскому календарю Палестина и ее святой город Иерусалим оказались под властью персов. Они разрушили церкви и осквернили религиозные ритуалы. Дворец императора Персии был украшен 30 тысячами отрубленных голов византийцев, и затем их хранили во дворце. Поток завоеваний персов распространился дальше и в 616 году охватил всю прибрежную территорию Нила, то есть они завоевали Египет и дошли до Александрии. И с другой стороны, они уничтожили всю Малую Азию и, пройдя Босфор, дошли до Константинополя. Персы разбили свой лагерь перед дворцом императора Византии. После этого Ирак, Сирия, Палестина, Египет, все эти обширные территории в Малой Азии оказались под властью персов, и они повсюду разжигали ритуальные костры и насильно заставляли поклоняться огню и солнцу вместо Иисуса. Увидев такое разрушение Византийской империи, по всей ее территории начались смуты и в Африке, и рядом с Константинополем европейские племена массово убивали византийцев. Одним словом, Византийская империя подверглась полному разрушению. И, естественно, когда мусульмане узнали об этом неожиданном поражении, они опечалились, а неверные возрадовались и насмехались над мусульманами, и говорили, что если вы станете с нами сражаться, то мы одержим над вами победу, подобно нашим братьям. Таким образом, состояние Византийской империи в то время было плачевным. Она потеряла все свои восточные владения, казна была пуста, армия была рассеяна, и в стране начались смуты и восстания. Византийский император Ираклий был распутным, беззаботным, ленивым, охваченным суевериями и сомнениями, то есть он был человеком, неспособным управлять империей. В то время персидский полководец, победитель византийцев, прибыл в Константинополь и выдвинул византийцам следующие условия. Они должны заплатить дань в размере 1000 талантов золота, 1000 талантов серебра, 1000 рулонов шерсти, 1000 коней, 1000 девушек-девственниц. 1 талант – это мера веса Древней Греции, равная примерно 25 килограммам. Византийцы были настолько слабы, что они приняли все эти постыдные условия. Состояние их слабости было таково, что когда византийский император отправил своего посланника к императору Персии с посланием о примирении, ответ высокомерного Хосрова был следующим: «Я не согласен на получение только вашей дани, я хочу, чтобы сам Ираклий был приведен ко мне, закованным в цепи, и я не заключу с вами мира до тех пор, пока византийский император не оставит своего распятого бога и не склонит своей головы перед моим богом Солнцем». Такой была картина битвы между двумя империями. И в это время, вдали от этой битвы, на пустынном холме сухой и бесплодной земли, появился принц мира, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который предсказал события, совершенно противоречащие этому, о чем упоминается в аятах Священного Корана. Хузур поясняет: «Я подробно рассказываю об этом, чтобы показать величие этого пророчества и в чем оно заключалось». Это следующие аяты Священного Корана. Алиф лям мим, я Аллах, наилучший, знающий. Византийцы побеждены в самой ближней земле,
но они после победы над ними обязательно победят в течение нескольких от 3 до 9 лет. Аллаху принадлежит повеление и прежде, и после, и в тот день возрадуются верующие с помощью Аллаха. Он помогает кому угодно Ему, и Он всемогущий, милосердный. Это обещание Аллаха, не нарушает Аллах обещания своего. Этот писатель написал о том, насколько невероятным и далеким событием это казалось неверным, и поэтому они поспорили с мусульманами о том, что если это пророчество сбудется, то они дадут мусульманам много верблюдов, и затем мусульмане и неверные стали с нетерпением ждать дальнейших событий, и по прошествии нескольких лет мир увидел те события, которых он не ожидал. Известный писатель Эдвард Гиббон, автор книги «Закат и падение Римской империи», пишет об Ираклии. «И в первые, и в последние годы своего продолжительного царствования император был рабом лени, наслаждений или суеверий и с беззаботным бессилием взирал на общественные бедствия. Но в промежутке между утренними и вечерними туманами блестит полуденное солнце, тот, кто был вторым Аркадием внутри дворца, в 621 году превратился в военном лагере во второго Цезаря, и честь как Рима, так и самого Ираклия восстановили подвиги и трофеи 6 отважных кампаний. Аркадий, которого он привел в качестве примера, был одним из императоров Римской империи в период с 383 по 408 год, и он был очень сильным правителем, а Цезарь был одним из военачальников. И когда Ираклий вместе со своим войском вышел из Константинополя, мир увидел, каким слабым было состояние его войска, но, несмотря на это, пророчество арабского пророка исполнилось слово в слово. И именно в то время, когда мусульмане одержали победу над курайшитами в битве при Бадре, византийцы одержали победу над персами, и они вернули все утраченные ими восточные города и заставили персов уйти с берегов Босфора и Нила к берегам Тигра и Ефрата. Истинность этого великого пророчества удивила мир, и, увидев его истинность, многие курайшиты стали мусульманами. И спустя 12 веков Эдвард Гиббон с удивлением рассказал об истинности этого пророчества. И хотя он не мусульманин, он признал истинность этого пророчества. Далее он пишет: «Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, находясь между двумя великими империями, изучал ход их возрастающих усилий ради уничтожения друг друга, и именно в то время, когда действия персов увенчались победой, он пророчествовал о том, что спустя несколько лет византийцы одержат верх и победят. Когда было сделано это пророчество, никакое другое пророчество не могло иметь большего значения, чем оно. Никто не мог поверить в это, поскольку 12-летнее правление Ираклия указывало на скорый крах Византийской империи. Описывая причины этого внезапного переворота и удивительные перемены в период правления Ираклия, историки написали странные вещи, но они не знали, что далеко от этой кровопролитной войны в помощь византийцам были воздеты руки пророка, мир ему и благословение Аллаха,
И это и стало духовной причиной такого переворота и перемены. И затем, ссылаясь на Мустадрак и Суннан Тирмизи, он пишет: когда началась война между византийцами и персами, многобожники были на стороне персов, потому что они были идолопоклонниками, а мусульмане были на стороне византийцев, поскольку они были людьми книги. И в то время, когда персы подвергали византийцев сильным угнетениям, в суре Ар-Рум было ниспослано пророчество, и Хазрат Абу Бакр открыто сообщил многобожникам об этом пророчестве. Многобожники сказали: «Назначьте срок исполнения этого пророчества». И он назначил срок 5 лет. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал об этом, он сказал: «Слово «безун» означает срок от 3 до 9 лет, поэтому тебе следует назначить срок не менее 10 лет». И таким образом, на 9-м году после объявления об этом пророчестве, во время битвы при Бадре, византийцы одержали победу над персами. Некоторые молодые люди и подростки пишут мне много писем, и только на прошлой неделе я получил несколько писем, в которых они спрашивают, как им узнать, что ислам является истинной религией, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является истинным пророком. На них начинает оказывать влияние нынешнее общество, и у них возникают сомнения относительно истинности ислама. Эта история и высказывания о ней не мусульман должны создать в них убежденность, и они должны также изучать пророчества, упомянутые в Священном Коране относительно нашей эпохи. Родители также должны изучать Священный Коран и показать детям пророчества, которые являются доказательствами истинности ислама. Существует тысячи доказательств истинности ислама, поэтому родителям и молодым людям необходимо увеличивать свои знания. Недостаточно только задать вопрос. Если они задают вопросы, то они сами тоже должны обретать знания, и вспомогательные организации общины тоже должны работать над этим. Такого рода вопросы мне задавали много раз. Одним словом, здесь было необходимо разъяснить это подробно, и поэтому я рассказал об этом. Теперь я возвращаюсь к своей теме. Битва при Бадре произошла в 1-м году по хиджре и на 14-м году пророческой миссии. За 9 лет до этого был 5-й год пророческой миссии, следовательно, пророчество было сделано на 5-м году пророческой миссии, и оно исполнилось на 14-м году пророческой миссии и в 1-м году по хиджре. Некоторые люди говорят, что это пророчество исполнилось на 6-м году по хиджре в год Худайбийского договора, однако это неверно. Вполне возможно, что они ошиблись по той причине, что в Сахих Бухари повествуется, что когда посланец пророка, мир ему и благословение Аллаха, был отправлен к Цезарю с приглашением принять ислам, Цезарь в это время находился в Сирии, чтобы поблагодарить за победу. И как известно, что посланцы были отправлены в год Худайбийского договора, поэтому люди ошибочно думали, что это и был год победы византийцев над персами. И очевидно, что Цезарь приехал в Сирию праздновать победу, но это не был год победы византийцев над персами. Одним словом, согласно истории, доказано, что в 609 году началась пророческая миссия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в 610 году начались столкновения между византийцами и персами, и в 613 году была объявлена война между ними. В 614 году византийцы начали терпеть поражение, и в 616 году они были полностью побеждены. В 622 году византийцы снова совершили нападение на персов, и их успехи начались с 623 года, а в 625 году они одержали полную победу над персами. Следовательно, если мы глубоко рассмотрим эти события, то нам станет ясно, что промежуток времени между началом поражения и началом побед византийцев составляет 9 лет. А если посчитаем промежуток времени от полного поражения византийцев до их полной победы,
то он тоже составит 9 лет. И после этой победы Ираклий снова стал тем же ленивым и распутным императором, каким он был прежде. Кажется, что могущественная десница пробудила его сердце и разум на несколько лет лишь для того, чтобы это пророчество исполнилось. И после исполнения пророчества роскошь и лень заставили его почивать на лаврах, предаваясь роскоши и беспечности. Об этом написал историк Аллама Шибли Нумани в своей книге по истории. Разногласия относительно даты победы византийцев разрешил Хазрат Мирза Башир Ахмад следующим образом. Согласно некоторым повествованиям, византийцы одержали победу в период Худайбийского договора, однако в этом и других повествованиях нет разногласий, поскольку период побед византийцев протянулся с битвы при Бадре до заключения Худайбийского договора. Хазрат Обетованный Реформатор в связи с этим написал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был еще в Мекке, когда до Аравии дошла весть о том, что персы победили. Жители Мекки очень радовались тому, что они тоже являются многобожниками, как и они считали поражение византийцев от персов хорошим предзнаменованием для себя, и что мекканцы тоже одержат победу над Мухаммадом, посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в то время как Аллах сообщил своему посланнику: «Алиф ля мим, я Аллах наилучший знающий, византийцы побеждены в самой ближней земле, но они после победы над ними обязательно победят в течение 9 лет». После объявления об этом пророчестве мекканцы стали насмехаться над ним, и некоторые неверные поспорили с Хазратом Абу Бакром на 100 верблюдов, что если после своего поражения византийцы одержат победу, то они дадут ему 100 верблюдов, а если этого не произойдет, то он даст им 100 верблюдов. Казалось, что исполнение этого пророчества невозможно. После падения Сирии войска византийцев терпели поражение за поражением, и персидские войска дошли даже до Мармара, а Константинополь был полностью отрезан от своих азиатских владений, и могучая Византийская империя превратилась в маленькую страну, однако Божье пророчество должно было исполниться, и оно исполнилось. В состоянии полного отчаяния византийский император вышел из Константинополя вместе со своими войсками для последней атаки, и на границе азиатского побережья началась решающая битва с персами. И несмотря на малочисленность и нехватку вооружения, византийские войска одержали победу над персами, согласно пророчеству Священного Корана. Персидская армия обратилась в бегство и не остановилась, пока не достигла Персии. Византийская империя вернула себе свои утраченные азиатские и африканские владения. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: Хазрат Абу Бакр заключил спор с Абу Джахлем, основываясь на предсказании Священного Корана: «Алиф ля мим, я Аллах наилучший знающий». Византийцы побеждены в самой ближней земле, но они после победы над ними обязательно победят в течение нескольких от 3 до 9 лет. И он назначил срок для исполнения этого пророчества 3 года. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, глубоко понимая это пророчество и проявляя проницательность, повелел Хазрату Абу Бакру изменить условия для исполнения этого пророчества и сказал: «Слово «безун» является сокращенным словом, требующим уточнения, и обычно оно используется в отношении срока до 9 лет». Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «В эпоху святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, персы были идолопоклонниками, а византийский император был христианином, и в действительности он был единобожником и не считал Мессию Сыном Божьим. Когда ему сообщили о статусе Мессии, согласно Священному Корану, он сказал: «Мессия не имеет более высокого статуса, чем то, что о нем написано в Священном Коране». В хадисе Бухари зафиксировано его свидетельство: «Я свидетельствую, что это те же слова, которые содержатся в Торе, и Мессия не имеет большего статуса, чем пророк». В связи с этим было ниспослано следующее откровение Священного Корана.
«Я Аллах, наилучший знающий. Византийцы побеждены в самой ближней земле, но они после победы над ними обязательно победят в течение нескольких лет, 9 лет. Аллаху принадлежит повеление и прежде, и после, и в тот день возрадуются верующие». Христиане, проявляя дерзость, говорят, что святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, предугадал могущество обоих государств и затем пророчествовал, опираясь на свою проницательность, а мы говорим, что Мессия, наблюдая за больными, предугадывал, смогут ли они исцелиться или нет, и он исцелял тех, кто, по его мнению, мог выздороветь. Если это так, то они лишатся всех знамений Мессии. В тот день возрадуются верующие. В этот день верующие обретут 2 радости. Одна радость будет обретена благодаря победе в битве при Бадре. Вторая победа будет обретена благодаря исполнению пророчества о Византии. Здесь Хазрат обетованный Мессия мир ему привел возражение христиан и ответил на него. То есть, если относительно этого пророчества есть возражения, то относительно битвы при Бадре не было известно, при каких обстоятельствах она произойдет, однако о победе в ней тоже была благая весть, и таким образом обе победы соединились вместе. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Священный Коран наполнен многими пророчествами. Например, относительно Византийской и Персидской империи есть великое пророчество, которое содержится в Священном Коране, и это пророчество было сделано в то время, когда империя идолопоклонников одержала победу над Византийской империей и завоевала несколько их земель, и многобожники Мекки считали эту победу персов хорошим признаменованием для себя и сделали вывод, что поскольку Персидская империя является их соучастником в идолопоклонстве, поэтому они тоже одержат победу над пророком, мир ему и благословение Аллаха, шариат которого похож на шариат, закон Божий, людей книги. И тогда Всевышний Аллах ниспослал в Священном Коране пророчество о том, что Византийская империя в конце концов обретет победу, и это пророчество было о победе византийцев, поэтому эта сура называется Ар-Рум. И поскольку арабы-многобожники Мекки считали победу многобожников персов признаменованием своей победы, поэтому Всевышний Аллах в этом же пророчестве сообщил, что в тот же день мусульмане одержат победу над многобожниками. И так и произошло. По прошествии от 3 до 9 лет Византийская империя одержала победу над Персидской империей. И в этот же день мусульмане одержали верх над многобожниками в битве при Бадре, в которой мусульмане обрели победу. Теперь поразмышляйте, насколько это удивительное и великое пророчество, которое было сделано в то время, когда мусульмане пребывали в таком опасном и слабом состоянии, и у них не было никаких средств и сил, и противники, видя это их состояние, говорили, что эта группа мусульман в скором времени будет уничтожена, и они даже назначили срок для этого. И Всевышний Аллах, сказав: «И в тот день возрадуются верующие», сделал второе пророчество, то есть в тот день, когда византийцы одержат победу над персами, мусульмане тоже достигнут успех и возрадуются. Таким образом, это пророчество в точности исполнилось. С одной стороны победили византийцы, а с другой мусульмане. Цикл повествования об этих событиях, связанных с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, будет продолжен, и я расскажу об этом в следующий раз, иншаллах. После пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву Джаназагай по уважаемому Фаразу Абдуль-Вахиду Сахибу из Великобритании. По воле Всевышнего Аллаха он скончался несколько дней назад, на 47-м году своей жизни, оставив свою супругу и одну дочь. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он был родом из Ирака. В 2012 году он принес баят, обет верности, и вошел в лоно Ахмадията. В детстве он выучил наизусть священный Коран. И повзрослев, он стал радикальным мусульманином. Он продал свой телевизор и сказал, что смотреть его является харамом. Он порвал все фотографии в своем доме и сказал, что это тоже харам. Он был хорошим художником, но когда он получил религиозные знания, он попал под влияние какого-то радикального муллы и стал совершенным фанатиком и перестал рисовать какие бы то ни было картины.
Затем, попав под влияние своего одноклассника-христианина, он стал христианином после того, как не смог найти ответ на свои сомнения относительно того, является ли ислам истинной религией и является ли он истинным мусульманином. Спустя некоторое время в нем снова пробудилась любовь к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он снова принял ислам. Он был трудолюбивым и образованным человеком, получил образование в университете в Басре, и там же он закончил колледж и получил диплом специалиста по бизнес-администрированию и экономике. Он любил изучать языки и выучил английский язык до совершенства, а также он выучил французский, испанский, немецкий и в какой-то мере изучил русский язык. В 2009 году вместе со своей супругой он приехал сюда, в Великобританию, и здесь Всевышний Аллах подарил им одну дочь. После прибытия в Великобританию Фараз Сахиб однажды переключал телевизионные каналы и случайно включил канал МТА Аль-Арабия, и здесь он получил ответы на свои вопросы. И в итоге в его сердце поселилась такая уверенность в истинности Хазрата Обетованного Мессии мир ему, что он часто напевал стихи Хазрата Обетованного Мессии мир ему, восхваляющие посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В эти же дни он увидел во сне Хазрата 4-го халифа Обетованного Мессии, да будет милостлив к нему Аллах, выступающего в большой белой мечети, и его лицо источало свет, и затем он видел одного юношу, который, подобно репортеру, держа в руках микрофон, произносил многие прекрасные имена Хазрата Обетованного Мессии мир ему и призывал людей следовать за ним. И, основываясь на этих снах, в 2012 году он принес баят, обет верности. Он связался с доктором Билялом Тахиром из Шеффилда, посредством которого отправил свою просьбу о принятии его баята, обета верности, и затем вместе с ним он изучал разную литературу общины и изучал также ответы на спорные вопросы. И очень скоро он начал проповедовать ахмадийское вероубеждение и начал отвечать на возражения и эффективно защищал общину. Язин Рабаба Сахиб из Иордании пишет: «Мой брат Фараз Абдуль-Вахид был хорошим мусульманином Ахмадии. Он регулярно читал книги общины и отвечал врагам общины и отступникам, и он поистине был защитником Ахмадията. На Фейсбуке мусульмане Ахмади называли его Фарсе Ахмадият, ахмадийский всадник. Вспоминая его, мои глаза наполняются слезами. Да простит его Всевышний Аллах». Тамим Абу Дака Сахиб пишет: Фараз Сахиб был великолепным исследователем и обладал прекрасными способностями переводить и писать на арабском и английском языках. Он был активным членом команды, отвечающих на вопросы на веб-сайте общины. Его ответы всегда были совершенными и убедительными, и они были подкреплены ссылками из книг общины и других книг на арабском и английском языках. Когда некоторые лицемеры и отступники из числа арабов подняли смуту, покойный Фараз Сахиб отвечал на их возражения, и он был в первом ряду среди тех, кто боролся против них. И благодаря своей совершенной вере и любви он с большой решимостью защищал Ахмадият и Ахмадийский халифат. Доктор Айман Сахиб пишет: покойный брат Фараз Абдуль-Вахид был особенно известен благодаря своим обширным знаниям и исключительному интеллекту, которые были видны в его статьях. Прошло совсем немного времени с тех пор, как он вступил в общину, но за такое короткое время он получил глубокие знания об ахмадийских верованиях, и благодаря этому он заставил умолкнуть рты противников своими эффективными ответами. Несколько лет назад покойному была поручена обязанность отвечать на вопросы на нашем арабском веб-сайте, и он выполнял эту обязанность до конца своей жизни с большой преданностью и искренностью.
Его почти 800 статей и ответов на возражения на арабском веб-сайте Бисат Ахмади для вопросов и ответов свидетельствует о том, что он является обладателем глубоких знаний и свидетельствует о том, что он был преданным делу распространения ахмадийского вероубеждения и ответов на возражения противников. Да простит его Всевышний Аллах, смилуется над ним и возвысит его степенями в раю, и достанет он покровителям его супруги и дочери, и одарит их терпением и стойкостью. И пусть он выполнит его добрые пожелания относительно его семьи и примет его мольбы и дарует общине взамен подобных ему. После пятничной молитвы, как я уже сказал, я проведу его джаназа намаз. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر